жизни. Да. У нас нет при привычек никаких, кроме лени. Ну, вот слова паразиты, они, наверное, есть. Да. Их очень хочется от них избавиться. Лень – самая вредная привычка. Да. С праздником всех. Вот сегодня, ребят, мы отпустим э, шарики, которые символизируют наши какие-то привычки вредные, плохие. Отпустив эту привычку сегодня, это не все. Нужно, чтобы вот это место в душе мы заняли чем-то хорошим. Желаю вам, чтобы вы были в своей жизни успешными. Чтобы привычек плохих у вас не было, чтобы вы сегодня их отпустили, и они к вам больше не вернулись. Я, как патриот, как гражданин нашей страны, хочу ее видеть сильной, процветающей. Во многом это зависит от вас, от нынешнего поколения. Вы наше будущее.